Міноборони Російської Федерації заявляє, що лише збито 144 безпілотники летіли і на військовий аеродром під Москвою, і на їхні НПЗ в Копані. Тобто, атака, я так розумію, була дуже і дуже масованою. В Капотні, так, в Капотні НПЗ ми о ньому сколько разів говорили вже. Його треба однозначно уничтожити. Це один з основних ніфті заводів, який питає Москву і Московську область, примерно до половини. Продукции этого завода как раз потребляется этим регионом. Один, это одна из военных целей. Помимо этого, определенная часть беспилотников заходила на военные цели, аэродромы, базы, гидро теплоэлектростанции, то есть была массовая, массированная атака. В этот раз нашими вооруженными силами организовано видно уже серьезность подготовки, потому что маршрутизация, то есть исходя из той информации, которая есть, откуда россияне, где россияне пытались перехватить, серьезная подготовка была где-то в течение месяца, это уже понятно, что мы можем производить, ну, где-то в среднем, исходя из общего количества беспилотников уровня, допустим, лютых или бобров. Около, около трех сотен по месяцу. То есть это грубо по 10 беспилотников в сутки. Это уже такой, ну, еще не средний, пусть малый объем, но это уже серийное производство как таковое. А это хороший, хороший задел. Любое серийное производство можно масштабировать. Вопрос финансирования, вопрос времени, вопрос места расположения и так далее и тому подобное. Нам для того, чтобы наносить серьезные удары по российским тылам, пока еще э, будут думать наши партнеры, давать-не давать нам оружие э, дальнее или разрешать-не разрешать работать по российской территории, вот это, это один из механизмов, э, как, как можно нанести, ну, понятно, не максимальный, не э, катастрофический урон, но, по крайней мере уменьшить экономику России, военную экономику России, это вот дронами. Уровень лютый, лютого и бобра достаточен для выполнения такого рода задач. Вопрос увеличения. Надо увеличить где-то ну, на порядок. А, то есть, но ну, так как уже есть более-менее серийное производство, на порядок это, то есть построить вот таких 10 линий, грубо. А, деньги, естественно, в 10 раз больше в техники, привлеченных специалистов, сотрудников, но когда уже наезженная схема, ее намного легче мультиплицировать. Около, если мы в сутки будем производить не 10, а около сотни беспилотников в сутки, и где-то через день примерно накрывать российские объекты, это будет как раз вот номинальный объем, номинальное количество средств поражения воздушного, это можно, можно говорить о, воздуш, о воздушной компоненте нанесения ударов противника, для, для того, чтобы не дать возможности им развивать и, во-первых, экономику, во-вторых, само, само производство военной техники. Уменьшим однозначно, ну, естественно, и будет определенный синергетический эффект, накопительный эффект для того, чтобы создать проблему уже в самой экономике России но это возможно сделать. И противодействовать россияне практически не могут этому. Вот по тем направлениям, по которым они как-то еще могут перехватывать, часть беспилотников они перехватят, вопросов нет. Новые маршруты растянуть по ширине захода, включать в том числе и Беларусь. Надо не стесняться заходить на Беларусь. Мы же видим, что белорусы, российские беспилотники которые на их территорию заходят, они их не сбивают, они же не знают, какой заходит. Потому можно через Беларусь уже по Смоленской дороге повторить подвиги Наполеона и, в конце концов, как правильно, по-моему, Кутузов тогда сказал, чтобы сохранить Россию, надо сжечь Москву. Вот попробуем сжечь Москву и развалить Россию. Есть такой вариант у нас и такие механизмы. Пане Романе, окрім цього, нагадаю, що 1 вересня була атака на енергетику Твірської і Московської областей, і цього разу також летіли безпілотники на каширську дрес. Там трасу перекрили. Тобто, блекаут частковий для Москви, також теоретично може бути. Ну він можливий однозначно. Головне, щоб це не було предметом торгів. Ось От проблема велика. могут создать определенную проблему. Потом россияне, наши, естественно, беспилотниками, наши вооруженные силы. Потом россияне побегут плакаться куда-нибудь в Китай, в Индию, в Соединенные Штаты. Ну, куда-то побегут плакаться с этим вопросом. В ООН они еще куда только не бегали. Могут и дальше начнутся торги. Вы сюда не стреляете, мы сюда не ходим, а вы здесь не трогаете, а вот у нас там должно все гореть и так далее и тому подобное, это плохо заканчивается. Заканчивается это гибелью сотен тысяч украинцев. Почему? Потому что у россиян в этом смысле, если вот такие договорники есть, у россиян есть механизм нас уничтожать больше в процентном отношении, чем мы их можем уничтожить, так как они практически где-то по площади разу в 30 больше нас. И здесь есть эта проблема. Поэтому выполнять эти боевые задачи без участие политиков. Политиков надо посылать, как кто бы не прибегал что-то себе на Арахамид с этим, с, этой, с этим вопросом. Политикам надо посылать по курсу русского корабля. Они знают этот курс, их постоянно посылают с утра до вечера. Они уже, они уже там живут, насколько я понимаю. Потому определять и не давать возможности политическим процессам вмешиваться в боевую работу. Иначе эта война будет до бесконечности. Только у россиян, может, и можно говорить о бесконечном, так сказать, живом потенциале. Там бабы еще нарожают. А украинцев не так много. Нас в несколько раз меньше. Потому у нас там может быть конечность. И выходить в эти договоренники через политические механизмы входить в них, по крайней мере, точно не нужно. Иначе останемся без, одного, без единого украинца. Пане Знову ж таки переживають в Росії про Курський напрямок і про Курську АЕС свого часу, кілька днів тому, на економічному східному форумі Путін розповідав про те, що Збройні сили України там мають намір вчиняти якісь теракти на курській атомній електростанції. Потім Гросі туди їздив, розповідав про небезпеку якусь. І от тепер цього разу секретар, так званий секретар Радбезу е Російської Федерації, Шойгу, каже наступне, що збройні сили. Сил України займаються атомним тероризмом, тому що очевидно рухаються в бік АЕС. І я так розумію, що сил та засобів в них не дуже достатньо. раз вони регулярно на в серйозному рівні про це заявляють. Російські війська знаходяться на Запорозькій атомній станції, шість ядерних енергоблоків. Рядом Запорозький атомний відстойник, то тобто місце міста храніння ядерних відходів. серьезнейшая практически готовая грязная бомба так называемая ядерная. Там находятся российские войска проминировано, проштабилировано, то есть очень большое количество техники, вооружений находится. И в это время рассказывают сказки о том, что украинцы куда-то куда-то двигаются, занимаются ядерным терроризмом так называемым. Да вон террористы на нашей атомной станции находятся. В, и уже да, да, уже сколько там этих инцидентов было, начиная от прямой при, ударов прямой наводкой танков в стены ядерных реакторов, заканчивают последнее время градирню с, сожгли на запорожской атомной станции, а рос, российские военные, находясь на Запорожской атомной станции, оттуда работают по Никополю. Никополь, примерно как и Харьков, стирают. Каждый день там сотни ударов идут и воздушных, и артиллерийских. Никополь срывают. Молчок, никаких никак, никаких вопросов нет. А стреляют, вернее, выходят в основном с Запорожской атомной станции. то есть Через Днепр, через бывшее Каховское водохранилище прикрываясь Запорожской атомной станции, проводят обстрел нашего города на правом берегу. И тут еще Лавров, еще и Гросси там рассказывают сказки, что куда-то кто-то на Курскую атомную станцию что-то придумал. Так вот, они на Запорожской уже столько беды наделали, и рядом городов, рядом люди жить практически не могут. А Курскую атомную станцию точно надо брать под контроль, не, не, не нанося там каких-то... Ударова смысла нет никакого. Ее даже нет смысла на нее заходить. Зачем? Если от, отключить Федера, отключить, уничтожить повышающие трансформаторы, то есть станции линии электропередач, 2 гигаватта выключить, потребителей станция сама потухнет. Там есть автоматика, сработает, потушит эти два реактора. И на холодном останове, как 6 наших реакторов, а сейчас на Запорожской атомной, два реактора можно потушить у россиян. Если уже зеркально смотреть, так мы еще на пару станций должны зайти и потушить реакторы на этих станциях. Кстати, как раз эти, эти пара станций еще ждет своего времени. Они недалеко находятся от границы с Украиной. Пане Романе, якщо говорити про Східний фронт біля Турецька, що відомо, що росіяни плачуться про оточення, ну вони називають старою назвою Турецьк Держинськ і пишуть, що в районі цього населеного пункту. А в них вони в оточенні, як мінімум, одна рота в оточенні. Це просто пише один з військових, який там воює на нашій землі, окупант, каже, що їм не допомагають трьохсотих не забирають, нікого не вивозять. На рівні командирів заборонили навіть дронами скидати медикаменти. Тобто є серйозні проблеми саме на цьому відтинку фронту в росіян. Они же отсюда сняли резервы на Курской направлении, из-под Торецка и из-под Часовьяра. Потому у россиян из-за недостатка резервов они, естественно, а они, получается, на полном ходу. То есть они, они двигались в наступательных порядках без определенных механизмов прикрытия флангов, защиты, укреплений как таковых. Они на, на полном ходу и у них забрали просто двигатель, который, в принципе, должен был все это толкать. Потому у россиян однозначно большие проблемы будут в ближайшее время, особенно э, когда задождит, будут большие проблемы, потому что они не заняли, э, они пытались продвинуться, занять лучшие высоты или там лучшие рубежи для потом обороны, а этого не получилось. Они зависли, получается, между между старыми позициями, из которых вышли и не дошли до новых. То есть в таком положении, естественно, наши войска пытаются их либо взять в оперативное окружение, причем не обязательно там наземными атаками с помощью артиллерии в том числе. Сейчас уже подошли, увеличилась поставки артснарядов на это направление, на Восточный фронт уже, и, и на это в том числе, на Торецкое и на Часовьер. Потому у нас есть такая возможность отсекать российские головные группы. На это в основном роты, почему говорят, штурмовые роты так называемые. То есть отсекать роту или то, что от нее осталось. Ну а дальше держать ее под огневым контролем. Естественно, не подойти к ней, не выйти они не могут. А у россиян нечем... Это у нас появились появили сейчас некоторые механизмы, допустим, разблокировки. Мы, мы также вот несколько наших подразделений было в оперативном окружении, но наши штурмовые группы деблокируют, выводят или улучшают определенные позиции. Кстати, потом же Нью-Йорку, по тому же Таретку мы уже рассказывали. У россиян такой возможности на этом направлении нет. У них все резервы, которые более-менее боеспособны, они оставлены в основном на направлении по а сейчас раз, раз, развернулись на Курахово угледарское направление. Потому по этой линии фронта, по э, северному участку Донецкого фронта, у россиян будут в ближайшее время однозначно проблемы. Единственное, что есть еще негативный момент. По -моему, Помимо Поковского направления, россияне сейчас активизировались в районе Купинска. То есть Купинско-Лиманское направление. И из-под они там подтянули дополнительных несколько десятков тысяч россиян. Это так называемый резерв, который готовился для захвата, для последнего броска, так называемый, они уже начинают его палить, перепаливать. Но, тем не менее, у них довольно-таки опасное для нас продвижение есть сейчас в районе Купинска, особенно Синьковки. Это уже близко к Купенску подошли, плюс идут сразу на Купинскую узловой, южнее самого Купинска. Это, это направление для нас очень опасное, в том числе. Оно не стратегически опасное, в конце концов, оскол, река, она их остановит. Но потерять купенск и купенск узловой и дальше работать по ним с помощью артиллерии, ну, немножко с точки зрения военной неграмотно, неправильно. Не надо было тогда переходить оскол. А раз уже перешли, значит, надо удерживать. Потому помимо того, что направили на Восточный, то есть на Донецкий фронт дополнительные силы, средства и боеприпасы, надо не забывать о Луганском направлении, это, это правда Харьковщина, но это считается Луганское направление, там э, узкая полоса вдоль оскола э, Харьковской области. А в основном Луганский фронт, так называемый, россияне сейчас вот будут перепаливать эти э, российские резервы, которые были предназначены для выхода на Лиман. Понятно, до Лимана они не доберутся, но в районе Купенска будут, конечно, давить. Севернее Макеевки, Луганской Макеевки, вот где-то до Купенска э, у нас есть эти проблемы -то.